Мы знаем, что интерьер – это внутреннее убранство квартиры или коттеджа, а экстерьер – это его внешний облик. И давайте немного мы поговорим с вами про внешний облик, например, про вот эти окна. Я вам сейчас покажу два вида окна. Вот сначала вот это окно покажу. Это у нас пластиковое окно. Значит, в чем его особенность? У него есть такие вертикальные, горизонтальные такие вставушки, которые делают окно красивее. И получается оно цвета антрацит. Все, запомнили, как оно выглядит. И вот самая заезженная тема на свете – белое пластиковое окно без всего. Просто белое пластиковое окно. Дешево и сердито.